Привет! Хочется поговорить с тобой сегодня об одной очень интересной теме. Она называется камины. Зачем они нужны и каких видов они бывают? Вообще, мы с тобой разберемся немножко о предыстории этого вопроса. Мы с тобой разберем вообще, зачем нужен камин, какой функционал он выполняет, какие типы каминов бывают. Посмотрим, сколько они стоят. И в конце я расскажу тебе место в доме, где без камина просто невозможно находиться, где он просто обязан и должен быть. Давай с тобой разбираться. Поехали. Это имитация чего? Не до русской печи, вот хрен поймешь. Начинает подогревать. И получается, что жопе холодно, а рожа обгорает. 800 тысяч. Цены хорошо так пляшут. И на вопрос, что делать, он такой: это останется памятником моему долбизму. Как всегда, маленькая история вопроса. Когда-то еще со стародавних времен, far away, когда люди жили в пещерах, живой огонь был воплощением безопасности, тепла и уюта. И считается, что за 100 тысяч лет, которые человечество знает огонь, он настолько с нами связан и настолько ассоциируется именно с вопросами безопасности и уюта, что эта тема постоянно присутствует очень у многих людей. Вообще, тема каминов, именно источников открытого огня, в домах взялась не просто так. Конечно, когда-то никаких каминов не было. Были очаги, которые использовались для приготовления пищи и для отопления помещения. Для согревания. Самый интересный момент, что в нашей истории вот именно в современный, ближайшие 100 лет назад, 200, как таковые очаги и камины у нас не использовали. У нас использовали в основном печи русские, которые используют для приготовления еды и для обогревания. Но обогрев происходил за счет того, что огонь был закрыт. В нашей культуре изначально вообще такого прям открытого использования очагов или каминов никогда не было. У нас были всегда русские печи. Их использовали для отопления, для приготовления пищи. Вот тебе и пирожки. Чё такое-то? Но сам источник огня был закрыт. Он за заслонкой. В принципе, когда открывали заслонку, подкидывали дров, закрывали. Вот только тогда открывался какой-то вид огня. При этом русские печи, они обогревали помещение за счет излучения тепла. Собственно, вот эта большая масса, которая прогревалась, она-то использовалась как отопитель основной. Причем за счет большой массы, опять же, она имела большую инерцию тепловую. Иными словами, натопил печь, все легли спать, и она спокойно остывает. Поэтому у нас, в нашей культуре, применения вообще каминов и открытых очагов в принципе нету. Так откуда же у нас взялась вот эта вот мечта об уюте, о доме, в котором обязательно должен гореть живой огонь? Так откуда же взялась тогда вот эта вот флёр и романтика вот этих каминов открытых? Все достаточно просто. Она взялась из кино. Вспомни фильм старый советский с Шерлоком Холмсом. Он всегда находился возле камина. Курил трубку, играл на скрипке, размышлял. И всегда это было на фоне камина. У вас только что была моя падчерица Эллен Стоунер. Ну и что? Что ну и что? Не думаете ли вы, что вам удастся меня одурачить? Почему у них постоянно использовали, а у нас этого вообще не было? Когда-то я разбирал тему про комфортный микроклимат в доме, можешь посмотреть потом. И в нем я рассказывал о том, что в нашей культуре, в современных, вообще в СНИПах и ГОСТах прописано, что у нас температура 20-22 градуса комфортная считается. А в той же самой Европе и Америке, даже в современных реалиях, комфортная температура находится где-то в диапазоне 16-18 градусов. А более того, когда-то давным-давным-давно в тех же англосаксонских странах проблемы с отоплением были достаточно существенные. И они не отапливали весь дом вообще целиком. Там была какая-то плюсовая температура, а отапливали только помещение, в котором постоянно находились. Иными словами, это была или гостиная, или спальня.
И если вспомнить те же самые фильмы, у них чаще всего камины находились именно в спальнях и гостиных. И это было место сосредоточения всей жизни. Вот вся жизнь проходила вокруг этого огня, потому что во всем остальном доме было холодно, а именно у открытого огня, у камина, и было-то как раз тепло. Соответственно, вот эта вот историческая такая составляющая и перетекла то, что традиционно в европейских, американских домах делают камин центром всего дома. Опять же, не забываем все вот эти рождественские фильмы, когда обязательно Новый год, снег, мороз, камин. Потому что камин у них это данность для согревания, отопления. Но мы смотрим эти фильмы, и точно так же очень многие заказчики, когда приходят к нам проектировать дом, примерно каждый второй запрос на проектирование дома говорят: мы хотим камин. И вот здесь мы задаем вопрос: а нахуй? То есть зачем? И вот тут начинаются вот эти как раз вот эти влажные фантазии, то, что там вечером греть ноги у камина, возлежать на шкуре, попивать вино. Ну окей, ладно, такая себе тема. Хотя, как показывает практика, по опросам наших заказчиков, которые уже построили дом с камином, мы задаем вопрос: как часто вы используете камин? И ответ звучит примерно всегда одинаково. 3 раза за все время. И неважно, люди уже давно живут или только первый год, что эти 3 раза. Значит, первый раз – это когда заехали и первым делом разожгли камин, крутяк. Приветики! Я супер пиратик! Второй момент – это на Новый год. Ну, конечно же. Смотри предыдущую часть, где мы смотрели фильмы, пожалуйста. И третий момент, когда приходят гости в первый раз. Все. После этого камин в гостиной больше никогда не разжигается. В лучшем случае в нем красиво лежат бревнышки, и это выглядит такая красивая декорация. По сути говоря, это уже арт-объект. Так, собственно говоря, почему так происходит? Вот мы сейчас с тобой и разберемся. Мы переходим к теме, для чего вообще нужны камины и как ими пользоваться. Так для чего же нужны камины? Вообще их функционал. Сейчас в современном мире функционал готовки еды берем, отодвигаем в сторону. Все-таки в доме на открытом огне, да, есть камины, которые позволяют, например, делать шашлыки в нем, но по мне это такая фишка, которая уже не актуальна. Все-таки на электрической или газовой плите приготовить можно гораздо комфортнее, спокойнее. И в конце концов существует огромное количество всяких мангалов, тандыров, барбекю, прочих вот этих штук. Кстати, если тебе интересна эта тема, чтобы вот я рассказал подробнее как раз о таких вещах, напиши в комментариях. Если это будет волновать больше, чем одного человека, ну тогда запишем тему и такую. Поэтому функционал готовки мы откладываем в сторону. Сейчас в современном мире камины не используются для готовки. Все, закрыли. Второй функционал – это отопление помещения. Вот здесь вот нужно как раз разобраться. Это вообще одна из самых главных причин, почему в современном доме камин не используют, вот этот вот классический дровяной. А механика достаточно простая. У тебя помещение, все, а нагрето радиаторами, теплыми полами, 22 градуса, 21, как комфортнее, все хорошо, и ты разжигаешь камин. К чему это приводит? Моментально начинает нагреваться помещение еще сильнее. При этом догадаться о том, что нужно было удушить отопление там, в радиаторах, в теплых полах, ну как-то в голову вряд ли приходит изначально людям. Что начинают делать? Открывать окна, чтобы сделать проветривание. Как факт, от этого усиливается конвекция, камин начинает работать как труба, и у тебя возникает очень большая тяга.
Из помещения начинает с одной стороны улетучиваться тепло через этот дымоход, а от камина начинает подогревать. И получается, что жопе холодно, а рожа обгорает. Получается эффект русской печи, когда жопа горит, лицо мерзнет. А у камина ровно наоборот. Спина у тебя замерзает, а рожа обгорает. И находиться у камина получается некомфортно. И в обычных условиях использование камина по назначению как отопление в доме не актуально. Да, внимательный зритель может резонно сказать, что а если это источник резервного тепла? Вот это, кстати, очень даже может быть. В современном домостроении резервным источником тепла обычно используют или какой-нибудь условный дизель или бензогенератор, который подключается, например, если отопление электрическое. На случай проблем с газом обычно используют резервный электрокотел, который от электричества, а там, читай, тот же дизель-генератор. Эти системы функционально работают эффективнее, чем камин. По стоимости, а об этом мы, правда, поговорим там чуть попозже, они выходят значительно дешевле, потому что они являются частью большой системы отопления и позволяют отапливать и поддерживать комфортную температуру во всем доме. А камин, как смотря опять же выше, он служит методом нагрева только одной комнаты. И мало того, всю комнату редко каким камином прогреешь. Скорее, это локального пятна возле камина. Для отопления в современном доме камин использовать, как минимум, глупо. Но есть вторая функция камина, которая звучит как эстетика. Вот эстетика. Есть уже давным-давно проведено не одно десяток исследований, которые показывают, что человек, смотря на огонь, это примерно сравнимо с медитацией. Происходит расслабление, успокоение, комфортное состояние психики. Иными словами, когда ты смотришь на огонь, наверное, это еще с древних времен пошло, когда у них не было интернета и нельзя было позалипать в ютубчик, древние люди смотрели в огонь и расслаблялись. Прикол в том, что и сейчас мы точно так же, смотря на живой огонь, наступает умиротворение, успокоение. И вот эта функция именно эстетики, плюс, если это еще камин дровяной, это еще и запах, вот этот вот классный, древесный, вот этого вот живого огня, он максимально кайфовый. Но из этого есть и негативный вывод. После того, как ты насладился этим зрелищем прекрасного живого огня, он прогорел, тебе необходимо убрать то, что нагорело. Иными словами, ты не можешь оставить в очаге вот это вот все, потому что будет идти запах в помещение. И запах уже вот этот золы и углей, он не самый прикольный. Когда горит это одно, когда это все уже затухло, это не прикольно. И камин необходимо убирать. И именно по этой причине люди 3 раза всего его разжигают, потому что разожгли, насладились, убрали, разожгли, насладились, убрали. И на 3-й раз такие, да хер бы с ним, пусть бревнышки красиво лежат. И в итоге камин превращается в доме арт-объект, который показывают, как вот дорого-богато я могу себе позволить. Почему? Потому что у меня есть деньги. Вероятно, после напряженного трудового дня Алексей Сафонов любил разжечь огонь в золотистом камине. Но опять же, эстетическая часть важна. Поэтому для тех, кто говорит, нет, я хочу, чтобы у меня был какой-то живой огонь, эстетика. Вот теперь давай разберемся, в какие виды каминов вообще бывают. Первый тип каминов – это классический камин, кирпичный. Плюсы, минусы. Плюсы. Вот то, что касается именно энергоэффективности, такой камин, он нагревается за счет кирпича, отдает вот это большое количество тепла, и все. Дальше начинаются минусы. Классический кирпичный камин. Он охренеть какой тяжелый. Мало кто знает, но для него нужен обязательно свой фундамент. Не связанный с фундаментом дома, потому что камин может весить несколько тонн. И это несколько тонн приходит локальная нагрузка. Под него отдельный фундамент. Второе. Нету мастеров. Ребят,
Найти мастеров на кирпичный камин, вот из шамотного вот этого кирпича, сейчас в современном мире очень-очень тяжело. Дело в том, что я неоднократно сталкивался на объектах с следующей ситуацией. Приходят какие-то мастера и говорят, мы можем выкладывать камины, печи. И это вроде как бы недорого. Мы говорим, блин, заказчикам, не связывайтесь с этим, это вопрос очень спорный. Они говорят, нет, ни хрена, вот мастера говорят, все будет окей. Окей, выкладываю. Как показала практика, каждый из кирпичных каминов перекладывали по 3 раза. Вот на моей практике их было там порядка 10 штук за 15 лет набралось. Так вот, каждый из них перекладывали. Почему? Потому что основная функция горения, когда тяга должна правильно идти, когда не выдувает все в трубу, но при этом создается необходимая тяга для горения, вот это очень сложно добиться, там достаточно сложная конструкция. И современные мастера, которые, кирпичники и не занимаются этим профессионально, не знают этих тонкостей. Поэтому чаще всего эти вещи не работают. Была одна интересная, прикольная история. У меня один заказчик в летней веранде, остекленной, утепленной, решил сделать вот такой вот каменный кирпичный камин. Огромный, там такая топка была, там можно было засунуть, наверное, барана целиком можно. Вот. Мало того, он это дело еще захреначил, внутри зашил деревянными панелями из дуба резными. Там все вообще пипец дорого-богато. И значит, он там приглашает там друзей, родственников, такие они собираются там, сейчас первый раз разжигают. Напихивают дров, поджигают, и там начинает просто херачить весь дым, вся копоть внутрь помещения, потому что они неправильно сложили дымоход. Я не знаю, как они его проверяли, как они сдавали. Короче, все закоптилось, все черное, все панели дубовые отмыть невозможно. Я туда заходил уже там, через несколько недель, там стоит запах горелого, отмыть это никак нереально. И на вопрос, что делать, он такой, это останется памятником моему долбизму. Но это классика, потому что там ценник был такой, тогда еще, мама, не горюй, там несколько миллионов это все дело вышло. Так вот, подводя итог, вот такой вот кирпичный камин очень тяжело найти и очень легко потерять. Но если вдруг вам попадутся какие-то охеренные мастера, напишите нам в комментариях, попробуем с ними поработать, потому что запросы-то все равно идут, а мастеров таких и днем с огнем, а ночью разогнем. Второй тип каминов, их вот большой класс, это современные, они так называемые или модульные, или готового изготовления камины. Иными словами, это металлическое изделие, которое может быть односоставное. Иными словами, это вот прям готовая печка с дымоходом, либо она может составлять из 3 частей. Это непосредственно сама печь, топка, портал какой-то обрамляющий и дымоход. Иными словами, это изделие составное, модульное, где огонь непосредственно горит в металлическом каком-то контейнере с имеющим стекло, там какие-то воздуховоды, там функционал на самом деле огромный. Можно, начиная от того, что это просто чисто вот для красоты, небольшой огонек, а можно даже там что-то готовить. Более того, мы тут нашли одну модель, вот такую крайне спорную, потому что ну нахера там, духовой шкаф. Это имитация чего? Не до русской печи, вот хрен поймешь, что это такое за зверь. Вот, ну, какой-то странный вообще девайс. Так вот, металлические изделия, они бывают, как там, стальные, бывают чугуневые. На мой взгляд, чугуневые вообще очень красивые, такие стильные вообще под ретро-интерьеры. Вот такая штука, это прям вообще вещь. Мало того, эти металлические камины можно отделывать снаружи чем хочешь. Реально можно хоть изразцами ее заделать, она будет казаться, как будто это вот прям такая вот существенная кирпичная вообще печь. И вот такие вот, собственно говоря, камины, они легкие, они эстетические, они достаточно удобные в монтаже. Их можно сделать даже после того, как уже возведен дом. И более даже того скажу, их можно сделать даже когда сделана отделка. Если есть функциональная возможность выпустить дымоход или в стену, но лучше, конечно, через перекрытие, через кровлю, создать необходимую тягу,
то тогда, в принципе, никаких проблем создать такую вещь нету. Единственный минус – это не очень дешевое удовольствие, хотя по ценам мы поговорим с тобой чуть-чуть попозже. И еще чуть не забыл один момент. Вот эти металлические камины, некоторые типы из них можно даже не убирать. Объясню. У них есть или стеклянные экраны, или дверки закрывающиеся, которые позволяют вот этот вот как бы запахи последующие отсечь. Поэтому, в принципе, с ними чуть-чуть меньше геморроя, с ними достаточно удобно работать. Третий тип каминов – это газовые камины. На мой взгляд, вот эта штука, к которой подключается газовый баллон, там с метаном или пропан-бутаном, или подключается к магистральному газу, ну, вообще крайне спорная штука. Во-первых, оно выглядит как горелки крематория. Ну, мое лично такое мнение, это крайне странно. Вот эта имитация искусственных дров, керамических, потому что чтобы они не горели, с этими горелками, ну, такая себе штука. Так вот, по мне, из всех вариантов каминов, это самый спорный элемент. Почему? Потому что, во-первых, это должны монтировать только профессиональные газовщики. Второе, это высокая стоимость. В недорогих моделях это выглядит крайне убого. А дорогие модели, дорогие ты потом цены посмотришь, охренеешь. Но есть, опять же, плюсы. Никакого мусора. Это достаточно при правильном монтаже безопасная штука. Более того, есть маломощные модели, которым даже дымоход не требуется. Но по мне, держать газовую горелку в помещении без хорошей вентиляции – это очень спорное решение. Ну и производители часто говорят, что вот маломощные модели можно устанавливать в квартирах. Да, на самом деле можно и металлические камины устанавливать в квартирах. Но мы сейчас говорим о домах. Если, опять же, о квартирах интересно, задай вопрос, мы попросим Юру рассказать об этих вещах. Четвертый вариант каминов – это электрокамин. Когда-то у меня в детстве был электрокамин. Это такая была прикольная штука, и туда можно было, конечно, отдуплять часами. Но по мне сейчас, вот я хочу сказать, что в принципе это крайне спорная вещь. Если у вас есть потребность, например, у себя на балкончике в квартире поставить какой-нибудь электрокаминчик с возможностью подогрева, это прикольная штука, потому что он, во-первых, безопасный. Б, в нем нету никакого мусора, никакого геморроя. Включил кнопочку в розеточку, и все у тебя загорелось. Но это имитация. В зависимости от модели имитация может быть как очень реалистичная. Есть охрененно дорогие модели, в которых испаряется глицериновая смесь, а иными словами создается пар, который вентилятором немножко там разгоняется, и при правильной подсветке неотличимо от живого огня. Причем в него можно прям руку засунуть, это пар, он не может даже обжечь, он тепленький. Но визуально очень сильно похоже на огонь. Опять же, стоимость таких моделей просто запредельная. А дешевые модели, которые максимально доступные, они максимально нереалистичные. Поэтому вопрос, ставить электрокамин и вообще относить его в эту категорию, ну, это уже такой вопрос, он больше философский. Пятый тип каминов – это биокамины, так называемые. Почему они био? Потому что в них горит биотопливо, они экологичны. Суть их экологичности заключается в том, что при горении из них выделяется углекислый газ и водяные пары. Все. Там нету ни копоти, никакой гари, вот этих всех золы, искр, ничего не может этого быть, потому что там горит этиловый спирт с какими-то добавками. Причем добавки дают цвет, потому что этиловый спирт изначально горит синим пламенем, а не живым вот этим вот красным огнем. Поэтому туда добавляют там морскую соль, по-моему, чтобы он был похож. Морская соль для потрескивания, какие-то химические вещества для того, чтобы цвет просто пламя менять. Во-вторых, эта штука не пахнет, если только туда не добавляются специальные ароматизаторы, которые имитируют древесный запах горелого, что тоже, по мне, такая спорная штука. Но это прям реально имитация, не имитация, это реальный огонь. Он не очень высокой температуры,
Это производители говорят, что там даже тоже руки туда постоянно суют, хотя это настоящий огонь. Я бы не пихал бы туда руки свои. Они как бы безопасны, потому что там легко перекрывается доступ, если кислороду, то это моментально вся штука гаснет. Они бывают автоматические, ручные. Вообще достаточно интересная штука, потому что огонь настоящий, при этом ты можешь установить его что в квартире, что в доме, вот где угодно. Тепла эта хреновина не даст, вытяжки она не требует, потому что, в принципе, там углекислый газ, выделяемый, сопоставим с дыханием. Там, если работает просто обычная нормальная вентиляция, стандартная, естественная, этого даже более чем достаточно для того, чтобы было все комфортно. Кислород сильно не выжигался. Достаточно интересная альтернатива, которая тоже имеет право на жизнь. Ну что, поговорили мы про виды каминов, теперь поговорим, во сколько они выйдут. И вот здесь есть такие маленькие интересные нюансы начинаются. Прикол в том, что первый тип каминов, который мы рассматривали с вами, которые именно кирпичные, найти информацию, сколько это сейчас стоит, вот хрен ты найдешь. Мы пытались связаться с несколькими мастерами, чтобы выяснить стоимость. И нам сказали, что, ребята, вот если у вас нету 600 тысяч здесь и сейчас, то мы даже не начинаем с вами разговаривать. Короче говоря, мы получили нижнюю точку отсечения, нижней цены. Хотя я могу сказать, что вот у одного моего заказчика недавно были каминчики, которые из-за Урала откуда-то. И они выставили стоимость для уличного камина, по-моему, 1 200 000 – это работа с материалами. Вот эта цена более-менее похожа на правду, потому что в интернетах вот хрен найдешь эту информацию. Чтобы понимать, нормальный камин, кирпичный, который будет работать, который сделают более-менее нормальные мастера, начинается реально от 1 000 000 и вверх. Это уже из разряда реально элитного домовладения. Перейдем к металлическим каминам. Тут разброс от производителей, от функционала, от качества просто космический. К примеру, вот такой камин стоит 20 000 рублей, вот такой стоит 90, это средний такой ценовой диапазон. А вот такой вот камин будет стоить уже за 1 000 000, он там 1 170 000 стоит. Но это не конечная цена, это только стоимость изделия. Дело в том, что обязательно к камину нужно считать минимум дымоход, и вторая часть – это портал-отделка. Так вот, дымоход, если складывать с порталом отделки, тут не придется взять мою шпаргалку. Самый недорогой камин, который вот этот стоит 20 000 рублей, у него труба выйдет минимум с ракет, стоимость по монтажу порядка 20 000, и в сборе он будет стоить порядка 80 000 рублей. Сам камин 20-ку, а в сборе он будет стоить порядка 80. И есть еще особенность, что в зависимости от того, где проходит труба, через стену или через крышу, стоимость может достаточно сильно измениться. Но базовый мы берем, что самый недорогой камин выйдет в 80 000 рублей. Берем средний вариант, вот этот вот за 90 000. К нему уже комплект из нержавейки, который будет проходить через крышу, будет стоить не меньше 70 000 рублей. Плюс монтаж в районе полтинника. И в комплексе вот это вот средний ценовой вариант выйдет в 210 000 рублей. Я сказал 1 170 000, а он 1 168 000. Я ошибся. Ладно. И берем самый пафосный камин, который я там оговорился. Он оказывается 1 168 000 рублей. Комплект дымохода Шидель на него будет стоить порядка 200 000 с монтажом. Плюс монтаж всей этой системы и отделки порядка 400 000. Иными словами, вот этот вот камин в самой максимальной комплектации выйдет где-то 1 800 000. И от 80 до 1 800 000. Цены хорошо так пляшут. Переходим к газовым каминам. Тут мне подсказывают из зала, что, оказывается, нашли самый недорогой. А пруф есть? Да, есть. Вот за 5000 рублей. К нему
Соответственно, точно так же будем ускоряться. Дымоход, установка. Короче, сама штучка 5000 рублей, а в сборе со всеми пирогами будет стоить 25 тысяч рублей. Ну, в принципе, так норм. Но, опять же, нужен газ. Средний вариант уже идет 340 тысяч рублей. Плюс дымоход, монтаж, он выйдет 730 тысяч рублей. Средний вариант. Да. А нет ничего попроще? Нет, там идет, даже если открыть, это идет самый первый. Он Погоди. идет 5000 рублей, потом сразу скачок вот на этот. Погоди, сначала вот такая дешня, а потом такой за Да. 700. Нет, даже там в промежуток там в 100, в 50. Ну, короче говоря, вот какая-то такая ситуация, что разница между самым дешевым и самым дорогим в 60 раз. Ну окей. Ну и самый дорогой и пафосный, тоже профубот. Да, все есть. 2 миллиона 400 тысяч сама вот эта газовая товка, и в сборе она 3 миллиона 800 тысяч. Если кто-то знает, это надо за эти деньги, вот напишите мне, пожалуйста. Вот если хоть один зритель нашего канала есть, у кого есть газовый камин, напишите, кому вообще это надо. Вот нахрена? Хотя у меня есть предположение, что это, скорее всего, производитель газовых каминов. Короче, по газовым очень странная ценовая политика. Хрен поймешь, что творится. Окей, переходим к электрокаминам. Моя шпаргалочка говорит, что самый недорогой электрокамин можно найти за 12 тысяч рублей. Почему-то тут еще написано работа по установке, ну, видимо, сам ты в розетку его не воткнешь. Короче, он выйдет в районе 15 тысяч рублей. Ну, вот такой вот электрокаминчик. Средний вариант уже с всякими прикольными функционалами и штучечками. Он выйдет 247 тысяч рублей. Почему-то написано 2 стекла, хрен его знает для чего. Его же надо монтировать, и с монтажом он выйдет в 320 тысяч рублей. Тоже 15-320. Что таки за перепады-то я не могу понять. Все есть, мы все приложим. Там Это вот реально такой вот ломбард-Женя, а это брелок от ломбарда. плюс. Пруфы будут в описании. Сделано еще на основании выбора пользователей. То есть там же видишь, А еще и польза популярна. Самый Это, дешевый, средний и высокий. да, мы даже укажем, что это на выбор, это самые популярные вещи. Ну и самый дорогой паровой электрокамин, это который вообще реально хрен отличишь вот от настоящего огня, где уже танцы с бубном с его установкой. Он, сам камин 850 тысяч, установка порядка 250. Итого 1 100 000 будет. Вот такая имитация, в принципе, фактически неотличимая от реальности. Биокамины. Вообще, на что касается биокаминов, мне всегда интересно, там есть маркировка на топливе, которым топят, что это нельзя пить? Или это можно пить? Это вообще источник живительной влаги для алкозавров или нет? Ну да ладно, фиг бы с ним. Короче, биокамины. Самый недорогой, более-менее приличный, стоит 10. Вот он так вот выглядит. А автоматический биокамин, это уже со всякими наворотами и функционалами, которые мало того, что стоит 580 тысяч, так ему еще нужна и установка на 175. В итоге он выйдет в 760 тысяч рублей. Вот такой вот камин. Ну что, прикольный, что я могу сказать. И самый пафосный, дорогой, автоматическая аутофая Q-Config стоимостью сам камин 3 150 000. С установочкой 1 200 000 он выйдет в 4 400. Тоже не понимаю, нахрена? Ну, может, кто-то может себе позволить. Ну что, по ценам мы с тобой пробежались. Как ты видишь, диапазон на весь вкус и цвет. Просто вот что хочешь есть. И дорого, и дешево, и все, чего, вот все, что душе пожелаешь. То так все-таки камины дорого, геморройно, а надо ли? Вот хочу сказать, что есть одно место в доме, где камин должен быть. Причем не обязательно его закладывать сразу при строительстве. Это можно сделать и потом. Мало того, даже если вы сейчас живете уже в доме, и у вас есть возможность его организовать, я сейчас расскажу как. Это очень классный вариант. Так вот, место, где должен находиться камин. Он должен находиться на неотапливаемой веранде. Именно крытой,
с возможностью остекления, причем не обязательно, чтобы это было двойные стеклопакеты, достаточно просто ветрозащиту. Иными словами, чтобы не было сквозного продувания. На веранде вы устанавливаете, вот, например, вот такую вот буржуйку. Это небольшая печь с функцией обогрева. Мало того, там ее, конечно, можно использовать как плитку, на нее там чайник можно поставить, но это уже такое баловство. Сам факт, она работает как обогрев. У нее есть функция, когда мы видим открытый огонь, это немаловажно, она закрывается стекляшечкой. И это должно располагаться на неотапливаемой веранде. Почему это таким образом сделано? Представляете, осень или зима, мерзкая погода, на улице там минусовая температура, дует ветер. Вы выходите на веранду, которая отсечена от ветра. Иными словами, там температура всегда будет чуть-чуть на пару градусов потеплее, потому что дом-то излучает тепло. А воздух, кстати, хороший теплоизолятор. Так, на всякий случай. И вы устанавливаете в итоге вот такую небольшую печку или, может быть, даже большой камин. Разжигаете его, и она достаточно эффективно согревает вокруг себя пространство. И, например, на уличную мебель, какую-нибудь там ротанговую, кидается какой-нибудь там пледик, не знаю, шкурка, берется стаканчик чего-нибудь теплого. И да, ты, конечно, не в халате, хотя можно и до такой температуры, конечно, нагреть, но, к примеру, там в легком свитерке, там в джинсах, в тапочках ты вышел, плюхнулся на кресло у этого каминчика, и вот здесь вот как раз бокальчиком вина, когда тебе не холодно и не жарко, тебе комфортно, ты можешь спокойно попивать там винцо, общаться с родными и близкими и наслаждаться вот этим вот живым огнем, запахом и вот хорошим настроением. Вот здесь вот и должен быть камин, печь, любое другое изделие, которое как раз вот выдает именно настоящий живой огонь на дровах. И здесь-то уже как раз можно не заморачиваться очень сильно с уборкой, потому что это веранда, она подразумевает, что по ней ходят, какой-то мусор находится. Даже если вы не убрали этот камин прям вот сразу после использования, ничего страшного нету, можно всегда открыть окна и спокойно проветрить все это дело. А весь кайф живого огня, тепла вы здесь и получите. А это был Михаил Кириченко. Тепло вашему дому. Пока. И таким постскриптумом я совершенно забыл сказать одну вещь, что если тебе очень прям невмоготу хочется камин, но ты не знаешь, понравится тебе с этим делом или нет, есть клевый лайфхак. Ты можешь снять домик с камином, который там есть, и попробовать пожить с ним хотя бы дня 3. И вот я так делал неоднократно, и могу сказать, что на второй день он уже немножко подприедается. Но, может быть, у тебя будет другое мнение. Поэтому, если ты так сделал, напиши мне, расскажи. И туру-туру-ту у нас там на заставку какой-то тут